Мне не нравится твоя задротная фамилия, не нравится твоя задротная рожа, твое задротное поведение, да и сам ты мне не нравишься. Задрот. Доступно объясняю. Извините, я не слушал. Мой юный друг, завязывай ты с аниме-порно. Значит, всем привет. Вновь прибывшим после последнего ролика и всем заблокировавшим. Я Леха, и я уже 10 лет на ютубе и 6 лет в автомобильном ютубе. И за все это время я пребывал в разных ипостасях. Я и актер, и монтажер, и режиссер, и сценарист, и долбоеб. Могу снять весело, могу снять грустно, могу снять плохо, могу снять хорошо, могу снять легендарно, могу снять красиво, могу обосраться и снять очень плохо, потому что забуду стабилизатор. А могу, самое главное, подняться и скатиться. По мнению 33-летних мужиков с аватаркой аниме-девочки. А еще вместе соведущий, который, к сожалению, пробует себя войти уже полгода, и многие подписчики это не принимают, но такова жизнь, ребята. IT — это супер! У него будет своя роль на этом канале, но чуть-чуть в другом формате. Я же по-прежнему буду для вас искать что-то интересное, что-то экзотическое, редкое, может быть смешное. И сегодня у нас отец всех горизонтов — Nissan Skyline GTR. В простонародье просто же хака, сука. Что ж, это достаточно феноменальный автомобиль. Он определенно уникален, он красив, похож на 2106, но он все равно легендарен и очень, что правильно, редкий. От чего огромное количество людей откроют этот тест-драйв и посмотрят его впервые и увидят меня. И что они напишут, как всегда? Что они сделают с моей душой? Они напишут: первое, кто меня нахуй пустил за руль? И второе, что это не настоящий ГТР. Вы опять просто шильники перевесили, втираете нам какую-то дичь, сука. Особенно, если это будут люди с Владивостока. И будете правы, сука. То-то же. Ну, потому что ГТРов оригинальных было выпущено там 1900 с копейками, и обычно они пребывают либо в таком состоянии, Еще побегает. либо вот в таком. Как всегда, в состоянии проекта. Но это настоящий оригинал. То есть он выкрашен и ждет ремонта двигателя. Там он лежит у нас коллектор, все дела. А двигатель, собственно, вот он. Вот он, тот самый красавец, про которого так много сложено легенд. 2 распредвала, тут у нас 3, значит, должно быть солекса карбюратора, 6 котлов, чугунина, 160 сил, крутится в 7000 оборотов. Но, когда, естественно, собрано. Сейчас оно бездвижно, но хотя бы есть. И когда-то это поедет. Либо, как я, поедет кукухой нахуй. А это заметно. Я солнышко. Поставьте жирный лайк, потому что найти эту машину и договориться было очень тяжело и больно для моей сраки. Но мотор тут тоже непростой. Значит, он, понятно, шестирядный, с одним распредвалом, но он строкерный. 3,1 литр. Что они сделали? Они взяли мотор с 280Z, поставили сюда шатуны и поршня от дизельного двигателя, поставили какую-то облегченную голову. Значит, у нас 3 карбюратора Mikuni Solix, yes, на которых написано: пожалуйста, используйте только в гонках. И судя по их состоянию, они используются везде. И из-за того, что тут нет никаких на дудках фильтров, наверное, там очень интересно внутри. То там под сарафаном все уже пиздец. Хозяин говорит, что чуть-чуть меньше, чем 400 лошадиных сил. Аппетитно, а на вкус как пиздеж. Я еще не ездил на этой машине. То есть вот эта часть записывается до того, как я еду, и вот сейчас будет реакция от разгона. И едет. Поехала. Я не дошел до отсечки.
Потому что мне страшно, что что-то отвалится. У нас там что, дверь отвалилась? О, блин, вы не сам блядь. Я верю в этот автомобиль. А вера — это главное. Простите за сравнение, но это как хороший вазовский мотор где-нибудь 1.7 на степени. Что ты сейчас сказал? Мне не простят этого, конечно. Но что поделать, такая уж аналогия. А вообще, люди с Владивостока, если вы еще раз доебетесь, вы мне вот за эту штуку ответите. Там будет железнодорожный переезд. Ровно 500 метров. Я ему глаза выжгу, нахуй. Начнем, как всегда, с истории. Сначала была Tokinawa Aircraft Company, затем была Kusoku Kikikankogo, затем была Tokyo Electric Car Company, затем Tama Electric Car Company, затем Prince Motor Company, потом опять у них какая-то хрень произошла и стала Fuji Precision Industries. И вот, сука, тогда, выпустили первый Skyline. Ура, друзья, наконец-то, слава богу! Потом опять Prince Motor Company. 1,5 литра, 49 лошадиных сил. Ничего феноменального, но подозрительно, сука, похожего на наш Москвич 402. Уже тогда эти суки, азиаты, начали воровать наш Москвич. Вот так вот. Никаких денег мне за расследование не надо, можете просто пожелать чего-то хорошего. Добра, счастья и женщину хорошую, и немножко разума. Ну и нахрена мне это надо? Я сейчас про женщин. Затем, в 1964 году, они выпускают Prince Skyline GT. Ту самую модель, которая начала участвовать в гонках. Она была седаном, но была примечательная история в гонках, когда на каком-то там 19-м тысячном круге он смог обогнать Porsche 904 GTS. Не выиграть гонку, а именно обогнать. Есть даже фотографии. Это примерно как любой из нас на светофоре гоняется с каким-то AMG М-классе. Типа, давай. А там люди даже не подозревают об этом. Бывает, хули. Так или иначе, этот маленький, но, сука, для кого-то большой подвиг замотивировал японцев вот с такими письками на то, что нужно дальше делать гонку. Они делают среднемоторный спорткар R380. Потом они говорят, сука, не вывозим, давайте объединимся с Ниссаном. Они делают слияние, значит. Потом выкатывается R382. Они уже там побеждают 100 раз Porsche, кладут на лопатки. Но потом японцу в дрочильном клубе ночью приходит идея, а давайте-ка возьмем двигатель с этого спорткара и поставим седан. А? А что, идея? И вот тогда, в 60-м году, появляется, значит, Дженнифер Энистон, Мэтью Макконаги и первый Skyline Хакасука, который имел 2-литровый мотор, который вы видели в гараже, 160 сил, и полная уверенность в том, что он будет побеждать очень долго и уверенно. А что думали, только Стас может вам истории, значит, рассказывать и умничать? Ни хрена подобного, а? 11 классов образования, интегральная гипербола, ректальной кибернетики. Со смыслом на... Вообще чувствуется, что она бодрая. Конечно, бодрая. Потому что это Япония, брат. Это тебе не какое-то там BMW, в котором не поставили дросселя. И лишь в 1970 году появилось то самое купе, которое видите на экране. Потому что седаны в гонках были с недостаточной поворачиваемостью. Гонщикам приходилось нажимать тормоз в повороте, чтобы машина чуть-чуть скользила. И поэтому было решено сделать купе, у которого укоротили колесную базу, расширили задние. И чтобы что? Правильно, эта машина рулила и побеждала в гонках. И по истечению стольких лет была самым сексуальным купе на всем Middle East. Вот такая история. А еще купе весит на 20 килограмм легче. Были машины, которые обычные Skyline не GTR, у них такая приплюснутая морда, и у них еще более короткая база. Когда на нее смотришь, кажется, что это собака с татуей. Где Макс? Макс, иди на... Но можно удлинить, так сказать. Разберемся с названием Хакасука. Хака — это коробка. Очевидно, это взято по ее форме. Сука — это сокращенно от Skyline, как пишут. Типа это закат. Либо Сукарикейн. Сукарикейн, значит. Где пишут, что либо это тоже Skyline, либо обозначение горных дорог. Вы чё, сука? Так или иначе. Если, мужики, вы случайно назвали в порыве злости жену сукой, скажите ей, что в этот момент она как закат. Как думаешь, сработает, Слав?
Ну, я тебе верю, у тебя это кольцо есть. Я точно знаю десяток людей, которые называли это не ГТР. Потому что ГТР идет с 32-го кузова, где есть у нас полный привод, хайкас, вот эта вся история турбины, РБ-26. А вот это что? Это просто дорогая жига, которая стоит сейчас огромные миллионы. Переоцененная старая корыта для людей, которые смотрят аниме и не уважают китайский автопром. После чего с такими людьми случалось вот это. Это просто другое. На 20 лет раньше, и оно другое. Вот сейчас Краун вышел. Вот это ж уебище, блин. Там от Крауна только что логотип остался. Даже держала капота нет, но Краун. Кому-то нравится, кому-то нет. Мне, например. Ну ничего, привыкнем. Такие суровые сердца производителей, суки. Они все муха. У нее нет ни гидроусилителя, ни вакуумного усилителя, тормозов тут вообще нету ни хрена. Примерно так же, как и у меня за душой. Но ничего, не могу остановиться ебашить. Я не знаю, сколько мы ехали. Ну, 120. А где легендарная японская мощь? Кое-как 120 разогнались. При этом звуки, как у Формулы-1. Точно как на Жиге. Когда с Боготола едешь до Красноярска, такие же ощущения. Если верить Википедии, истории и так далее, вся начинка была в Skyline от Nissan Blue Bird 510. Попробуй отличи их, сука. Сейчас вот также 35-й ГТР клепают. Попробуй разбери, где какой. Отпустите уже на пенсию дедулю. Дайте нам 3 часов. Пожалуйста. Пожалуйста. Ну, что вам жалко, что ли? В салоне, как всегда, классический японский минимализм. Вставочки под дерево. Какие-то кнопки, стеклоподъемники работают. Это у нас отвечает за обогрев заднего стекла. Это у нас вода, печка и, по сути, все. В зеркале, кстати, видно маленькую белую девочку. И женщину хорошую. Номерок ей мой дай, мешочек на голову и ху. И, по сути, все. Вот такой вот классический мой монолог про салоны японских старых автомобилей. А еще, знаете, вот сейчас завирусился тренд о том, что как выглядит владелец первой машины. Ну, то есть, вот смотрите, 220-й первый владелец выглядит так. А 10-й владелец у нее выглядит вот так. Как Асукой же будет все вот так, что первый владелец выглядит вот так, а второй выглядит вот так. Я не знаю почему, но вот они так долго на них ездят, и вот эта вот культура японская, любви к автомобилям, как они в целом относятся, какое состояние, какие они приезжают там, со всех аукционов, вот этому всегда нужно было учиться, и я к этому призывал, и именно поэтому я к ним такой любовью и проник со временем того, как я начал снимать тест-драйв. Но этот монолог не может окончиться на такой красивой ноте, я должен кого-то задеть, поэтому BMW E30, сука, подвеска от деревенской телеги, ВАК говно, а Москвич 3 и Kia Stinger это ни хрена не ответ BMW. Ну нахер. Ну ты видел? Видел? Что еще добавить? Что когда GTR-версия вышла, у нее был бак на 100 литров. Она разгонялась до сотни за 9,2 секунды. У нее была 5-ступенчатая механика, как здесь. Блокировка. И по сути-то и все. Кстати, задние привода тут сделаны в виде маленьких карданчиков. Да, я туда залазил, вот весь в говне перемазался, но проверил, вот фотографию дал. Самые точные автообзоры именно здесь. Четкие автообзоры. Подтверждаю, что ваш формат на самом деле идеален. Спасибо, папаша. Ну и несмотря на всю, так сказать, преклонность возраста, на ее огрехи, на вот этот непонятный звук, это достаточно харизматичный автомобиль. И не зря он появился в «Форсаже 5», где Брайан на черном ехал по Бразилии примерно 1,5 минуты и все. Но это хотя бы нам четко дает понять, что ради чего можно посмотреть этот фильм, потому что я вообще не помню, о чем он, они все одинаковые. Сейчас выйдет 10-я часть, они там на Венеру летят с Венерой. А я думал, у меня шутки плохие. Ребята, которые в Сочи, Сайдмастерс, желаю вам творческих успехов в ее постройке. Это уже большой рекорд, что вы ее купили. Но все равно такие суммы, ты думаешь, блять, за что, сука? Почему? А инвестиция. Все, классика. Покупаем.
храним, уважаем, респектуем, любим. Вот. Непонятно? Непонятно. Мне бы что-нибудь другого, наверное. Да, наверное, это все-таки не мое. Но со стороны пофотографировать и выложить это класс. Поэтому на этой ноте я буду заканчивать. Как говорится, Skyline уважение. Вот этой корове я тоже говорю респект. Но я продолжу искать дальше удивительный, уникальный автомобиль для вас. Может быть, что-то корейское, китайское, чтобы просто посмеяться. Поэтому, как всегда, пишем комментарии, спите слов, ставим лайк, обязательно. Вся подробная информация у нас, как всегда, в Телеграме. Там всякие инсайдики. ВКонтакте у нас музыка. Также в Телеграме музыка. В общем, все для вас и везде. А на этом все. Всем пока. Я погнал. X5 или ККСУ, брат? X5, брат. Имола Ред 53 4.8. И дым, блин, на весь город. Тух ты. Вот бы подкасты выпустить на этом канале и выжечь все к херам. Вот в старую Хонду садишься, трусы мокрые, просто всегда. Едешь 100 километров, просто веселишься. А тут мы едем 100 и думаешь, пожалуйста, довези. Ты ж так ее хотел. Я хотел. Я не говорю, что это плохо, я говорю, что это не мое. То ли дело BMW E32. Ой, сука.